Всем привет! Сегодня я хотел рассказать о такой проблеме, как устранить стук стекла на машине. Ну, конкретно на Audi 80. Как видите, сняв стекло, на стекле идет вот такая штука. Этой стороной идет вне, этой стороной идет с середины. Ну, это у меня уже разобранная штука. Я ее сломал. Как видите, как можно устранить? Можно, конечно, поменять эту часть или пойти к токарю и выточить. Эта часть сама по себе, она откручивается, но... Ну, из-за того, что машина уже старая, как видите, у меня она сломалась. Мне ее не удалось открутить, я просто скрутил ей шею. Ну ничего, это не проблема. Чтобы ее не снимать, легче всего устранить проблему таким образом. Как видите, в машине она идет вот таким образом. Здесь идет еще шапочка, я ее сейчас сниму и покажу. Как видите, износ происходит вот здесь, произошел износ, здесь уже видно зубы металлические. И с этой стороны произошел износ. Он идет так в середину. Ну, эта сама штука стоит. Дальше что нам надо сделать? Вы берете ее и поворачиваете на 90 градусов вверх. Таким образом, чтобы эти зубы, которые показались металлические, пошли вверх. И таким образом здесь по боках у вас уже не будет ни тереть ничего, а, как говорится, шум устранится. Но это еще не все. Для полного устранения шума вам еще надо заменить вот такую шапочку эту. Эту шапочку можно заменить, конкретно эту, взять из мебели. На некоторых мебелях есть такие большие шапочки, но здесь, конечно, идет круг, но это не меняет суть дела. Это просто сюда вставите в круг, если оно будет здесь длинное, отрезываете и ставите просто сюда на место. И таким образом вы легко, без лишних усилий, устраняете сам шум. Не шум, точнее, а стук двери. Легко и просто, как видите. Кому понравилось мое видео, подписывайтесь на мой канал, оставляйте свои комментарии. Всем пока. Спасибо за внимание.